Щасливою три речі: цікава робота, любов і можливість подорожувати. А коли подорожі це твоя робота, задоволення отримуєш вдвічі більше відчути справжній смак життя, пізнати світ, розширити світогляд і потім поділитися своїми враженнями з усіма іншими. Саме цим займається наступна героїня рубрики Територія жінки. Як створити успішний тревел-блог і заробляти на ньому, стати лідером думки і завоювати любов тисячі підписників та прихильників. Про це нам розповість Вероніка Потоцька, тревел-блогер. Вітаю тебе, Вероніка! На перший погляд, здається, все так легко і просто. Ти подорожуєш, потім про це розповідаєш у своєму блозі, ще й при цьому заробляєш. Це так чи ні? Чи за цим стоїть клопітка робота? очень многие мне говорят, что моя работа — это работа мечты. И знаешь, это правда, это действительно работа мечты, и в первую очередь это работа. Здесь работа тревел-блогера и фотографирующего тревел-блогера состоит в том, что мы просыпаемся еще до рассвета. Каждый день мы идем ищем идеальные локации. Мы снимаем, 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 чтобы поймать идеальный кадр. Да, мы снимаем, снимаем, продолжаем снимать, а потом э, мы обязательно пробуем, все что э, внедряемся в местную культуру, в, в какой бы стране мы ни были. Мы обязательно все пробуем на себе, где-то где рискуем. И это все для того, чтобы показать нашим читателям, нашим подписчикам разные аспекты той или иной страны. А потом на закате мы продолжаем съемки, продолжаем поиск локаций, и это уже переходит в совершенно новый... Новий етап діяльності ти постійно говориш ми, ми, ми. Хто ж ще з тобою подорожує? Я і мій супруг, який теж дуже талантливий фотограф, ми любимо путешествувати в місті. Я його привлекла к такому заняттю. як Так, як travel, да, travel, Потом блогінг, і в результаті це стало тревел блогінг. Скільки в середньому часу ти проводиш в країні, про яку потім розповідаєш читачам? Алина, ну, знаешь, чем больше, тем лучше, но в основном в среднем неделя. всего достаточно, чтобы зануриться в местную культуру и познать весь этот мир с В европейских странах, скорее всего, этого достаточно, потому что они все открытые, очень понятные, про них очень много информации доступной. А что касается, например, азиатских стран, то, конечно же, там можно находиться и месяцами, потому что Азия удивляет на каждом шагу, за каждым поворотом ждут какие-то сюрпризы, ждут чудеса. Она невероятная, и в Азии хочется находиться намного больше, чем неделю. Ти так багато подружуєш, mm -hmm. вже багато країн є в твоєму тревел арсеналі, так. Mm -hmm. Чи уявляєш ти, що могла в якійсь країні оселитися і там жити постійно? Знаєш, а, чим далі, тим більше мені здається, що я б вже не змогла переїхати. От коли мені було 16 років, я все мечтала переїхати, переїхати, а з кожним, от, з кожним місяцем, з кожним роком я все більше і більше відчуваю, як проростають мої корні в Україні і. Я люблю выезжать, путешествовать, и все-таки Украина это мой дом, и я всегда возвращаюсь сюда. Здесь мои любимые люди, здесь мои самые, самые любимые места. Тут можно рассказывать про то, что ты побачила там. Ну, Алина, то есть везде можно рассказывать. Ты же знаешь, что мой блог двуязычный. Изначально да. я его вела на английском да. языке, соответственно. Меня больше читали люди из США, потом из Европы. А в этом году я открыла блог на русском языке, для того, чтобы люди с э, русскоязычных стран тоже могли читать мой блог и понимать, о чем я говорю. Про что ты сама рассказываешь в блоге? Какую информацию можно там найти? Знаешь... Э, все началось с того, что я много путешествовала. Это изначально вот моя большая, большая страсть, моя большая любовь. И я увидела, что мир полон чудес. Ну вот, ну вот понимаешь, в одном месте на рассвете взлетают в небо десятки воздушных шаров, и летают над такими марсианскими ты пейзажами. Ты сейчас про Каппадокию. Про, Кап про Каппадокию. На Мальдивах есть остров а, со светящимся план планктоном, и там вот такое ощущение, как будто бы звездное небо на на песке. Я еще не была, но это я просто видела. А есть пустыни с огромными барханами. И ты понимаешь, когда я читала в детстве сказки или романтические романы, приключения? И вот этот все чудеса, про которые рассказывали, я всегда думала, что это сказочный мир, так нет, он настоящий. Він існує. Так вот, он вокруг нас. И я поняла, что я хочу об этом рассказывать моим подписчикам, что вот всё то, о чём мы мечтаем, оно есть. Я тебе на частіше пишуть коментарі твоя аудиторія, твої читачі, що їх цікавить, можливо, чи вони просять тебе: "Вероніка, а ви можете поїхати в ту країну і потім нам розповісти, як там?" Ты знаешь, такого еще не писали. В основном пишут о том, как сильно я их вдохновляю. И да. это, и это для меня, наверное, самая ценная, самая ценная обратная связь, потому что, ну, я так люблю вдохновлять людей, мне так хочется, чтобы они увидели, подня, остановились, посмотрели вокруг и увидели, какой прекрасный наш мир. То есть, что они а мне нужно мечтать. Вот он вокруг, и когда мне пишут, что я их вдохновляю. Мені кажете, що все не зря. Так, це дуже актуальна цінність, так? Яку да. цінність несе твоя справа, твоя місія, да. так? І ти вважаєш, що твоя от місія надихати mm -hmm, да. Це дуже круто, насправді. Взагалі, блогінг – це зараз така актуальна тема для багатьох і дівчат, і хлопців. Дуже багато молоді стають блогерами. Так? Mm -hmm. Як у тебе виникла думка створити блог і писати? Тому що треба ще вміти писати до того ж усього, так? Знаешь, а, а по поводу того, что а, нужно ли уметь писать или нет, ну, к счастью, современный, <свят> на каждого блогера, наверное, найдется своя аудитория. Кому-то важно, как кто пишет, кому-то не важно. А, у меня так сложилось, что в школе по всем литературам, по всем языкам у меня всегда были очень плохие оценки. И учителя мне всегда говорили, что я ужасно и пишу, и, и все, и двойки ставили за сочинение. Когда я поняла, о чем я хочу писать, когда я поняла, что я не могу не делиться, а вспомнили все правила, которые проходили в школе. Просто, просто мне захотелось это делать. Тем более, это хорошая практика, потому что ты постоянно пишешь. Сколько в среднем у тебя идет часу на то, чтобы написать хороший пост в своем блоге? Все очень сильно зависит от вдохновения. Если вдохновение есть, то и полчаса достаточно, а потом только подкорректировать. ты залажешь Сто процентов, сто процентов, да, yeah, муза. Муза. когда придет домой и принесет. Ну, про, про подорожи, мне кажется, что мы уже с тобой десь еще параллельно подорожуем. Какая тебе страна найбільше запам'яталась, хочется зараз пірнути в цей світ. Приглашаю нырнуть со мной в Индию, приглашаю нырнуть в США и вот вообще в азиатские страны, там, там невероятно. Потому мне очень еще понравилась Доминиканская Республика. Ее э, популяризируют э, во многих странах как пятизвездочный э, курорт. Но это такое упущение, то есть все включено, вот как они ее позиционируют, да вообще ничего не включено. То есть okay. а в Доминиканской республике оказалось, что самая вкусная еда в мире. То есть продукты они настолько вкусные, и, потом, и там еще люди все время танцуют. Вот можешь приезжать на автомобиле где-то по острову. Любая кафешка, любой там все что угодно скопление людей, они танцуют. И мне кажется, что страна там, где постоянно люди танцуют, и и и, и Так, от виражають себе там все бути вкусно, тому що на пропитане щастя от ти говориш так про людей. В тебе вже є можливість порівняти українців да. з іншими народами. Яка наша головна відмінність і можливо є щось схоже? Українець Дуже сложно сравнивать людей з різних регіонів, тому що всі дуже різні, і всі отдавно були в Львові, і я поняла, що там совершенно другая життя. Там Деньки, совершенно другие правила, другие люди, да, у них договоренности на совершенно других условиях выполняются, там э, договоренность о времени у них совершенно свое восприятие. И я понимаю, что в каждом регионе свое. А что стосовно европейцев и американцев? А, знаешь, вот, например, в Швейцарии меня удивило то, что могут договориться о встрече, например, в 10.12. 10 часов 12 минут, там в 10.47 встретимся, в 10.49 они приходят в назначенный час на зуб. Да, а я говорю, как так, почему? Они говорят, ну смотри, вот поезд транспорт у нас общественный ходит секунду в секунду. Да. У нас там три секунды и уже 12 .53, стоят. 12.53 поезд пешок. Все, да, то есть там, секунду опоздал без шансов. То есть если поезд опаздывает там на три секунды, уже стояли вот такие на перроне показывают, ты опоздал. То есть там настолько вот это важно и чувствуется. И поэтому они говорят, вот смотри, я знаю, что поезд приезжает, там, допустим, в 10.09. Да. И я знаю, что мне дойти с этого места туда три минуты. Mm. Поэтому мы встречаемся в 10-12. Mm. И за неделю на, на пребывания в Цюрихе я научилась приходить минута в минуту. Я, правда, здесь этот навык уже опять потеряла. Нічого, в тебе буде да. можливість знову повернутися да. до нього. Да. Вероніка, хочеться повернутися до теми блогу, тому mm -hmm. що, як ми вже говорили і зазначали, це дуже актуальна тема для багатьох. Я знаю, що є ті, хто ще мріє створити свій блог, і також можливо ділитися своїми mm -hmm. знаннями в ньому. Що ти порадиш початківцям? Ну, смотри, нужно в першу чергу понимать, для чого блог. Вслуші со мною, ну і взагалі, як блоги все появились. Блоги это були такі онлайн-днівники, да. ну, В принципе, их изначально начали заводить для того, чтобы делиться своими мыслями, своими какими-то рецептами, идеями с близкими. Там какие-то родственники знали ссылку, могли иногда зайти. Да. А потом это стало популяризироваться. То есть получается, что блог изначально создали для того, чтобы делиться своим мнением, чтобы твой голос услышали. Поэтому, если есть э, люди, которые хотят сделать свой блог и хотят, Хочу чтобы их... да, хотят, чтобы их голос услышали, потому что им есть что сказать, у них есть какой-то талант или у них есть ну, какая-то, не знаю, миссия, важное, что они хотят этому миру дать, ну, просто берите и делайте. Правда, правда, если вы даете ценность, и мир отблагодарит вниманием. Да. Я пам'ятаю той момент, коли ти зі мною поділилася от своєю мрією про те, що ти хочеш зробити блог, на якому можна потім і заробляти, щоб це стало твоєю роботою, твоєю професією. Це вдається не усім. Дуже мало блогерів, які на цьому заробляють. Як тобі вдалося це зробити? Поділися своїм рецептом успіху. Аліна, це очень, очень. Дуже... тяжелая, кропотливая работа, которая требует присутствия, внимания и усилий 24 часа в сутки. Я вот вкладываю все свое время, все, все свои ресурсы в это дело. Были ли у меня моменты, когда мне хотелось просто сесть заплакать и сказать, я хочу все это удалить, и мне больше никогда ничего не нужно? Да, такое бывает часто. И что ты делаешь, когда в тебе выникает этот стан? Ну, я понимаю, что нужно, значит, отвлечься. Угу. То есть нужно или позволить себе побыть в этом состоянии, или переключить фокус внимания на что-то другое. Как-то стараюсь выходить, а потом я себе задаю вопрос: ну, смотри, Вероника, например, ты удалила свой блог, и это все. Ну, это очень крайне, да, такие вот, ну, бывает у всех у всех людей. Ну, и проснулась, допустим, все, пережила этот момент, проснулась через два дня. И что будем делать? А блога-то а блога нет. Ну, то есть что, заново все, я понимаю, что я без этого жить не могу. Значит, эти все состояния, это какие-то, ну, общечеловеческие сомнения в себе, они бывают абсолютно во всех, во всех сферах жизни, в личных бывают, там, в творческих, в карьерных, в учебе, я знаю, очень многих такое бывает. Просто нужно позволить себе побыть в этом и отстраниться, и вернуться. Ну вот мы с тобой так плавно уже поговорили mm -hmm. и про психологию. Я знаю, что ты очень захопливаешься психологией, постоянно посещаешь какие-то семинары, mm -hmm. тренинги, берешь участие в программах. Какую роль играет психология в твоем жизни? Мне очень-очень жаль, что в школах 10, 11, 12 лет углубленно учат физику, химию, биологию, те знания, которые среднестатистический ученик забывает уже через год, а может быть уже и в процессе обучения. Мне очень жаль, что столько энергии, времени и усилий дети и подростки тратят на те знания, которые им не профильные. Я мечтаю о том, чтобы в нашем образовании, ну не только в украинском вообще в мире, а ключевыми предметами были предметы психологии, коммуникации друг с другом, познание себя, как работает твой собственный мозг, как строить цели, как достигать, что такое сомнение, да, то есть как выходить из кризиса Это было бы так прекрасно, вот, вот люди стали бы намного счастливее К сожалению, эти навыки, которые мне дала вот общеобразовательная школа и институт, ну вот 90% из них они неприменимы в настоящей жизни Поэтому, поэтому мне приходится добирать знания и образование уже в, в, сторонних, в сторонних источниках, ресурсах. То есть я с удовольствием посещаю тренинги по ораторскому искусству, из которых, там, допустим, вот через два дня тренинга очень интенсивно, вот ты выходишь с навыком и ты можешь прочитать речь для шести людей. Да. То есть, соответственно, с навыком ты это количество увеличиваешь, увеличиваешь и увеличиваешь. Я очень люблю посещать разные тренинги. Как работать с энергией, как, что такое деньги, что такое отношения, что такое мужская и женская психология, как, как, как вообще эти планеты встретились и что нам вместе делать? Да, как это вообще получается, что это за. Если что-то получается, что это за магия, благодаря которой это получается. То есть я постоянно образовываюсь и я не вижу иного способа. як розвиватися. Взагалі, коли людина розвивається, вона живе, тільки вона зупиняє розвиватися, і в принципі це така духовна смерть. З приводу комунікабельності це дуже важливий навик для блогера, тому що треба написати рекламодавцю. Треба проводити якісь переговори. Як ти це робиш? Ти пам'ятаєш перший свій лист, який ти написала рекламодавцю? Да, це було так наївно. Выявляется, так да но ну, то есть мне даже если честно страшно перечитывать э, те письма потому что мне кажется какой-то детский сад был э, все что, то что я знаю э, по поводу переговоров э, оформления э, правильного коммерческого предложения это существует ценность да и потребность в этой удовлетворении этой ценности то есть у каждого бренда у каждого потенциального рекламодателя есть какая-то потребность в удовлетворении ценности и, значит, если мой блог а, может удовлетворить эту ценность, значит, мы можем работать. И я пишу об этой ценности, о том, что я могу дать. Как я не знаю, я изучаю профиль бренда, а, смотрю на их поведение, смотрю, как они ведут себя в СМИ, а, как, как они, как они строят свой B2C, да, то есть а, бизнес по отношению к конечному потребителю, и после этого я смотрю, где я могу побыть мостиком между брендом и конечным потребителем. То есть, и самое главное всегда помнить, что любой бизнес, он о прибыли. То есть любой бренд, с которым которому блогер идет со своим предложением, он в первую очередь ищет инструменты для того, чтобы увеличить свою прибыль. И, соответственно, ну, я рекомендую блогеру подумать, какие инструменты есть в его арсенале для того, чтобы помочь бренду, заработать деньги и себе тоже. Чи часто до тебя звертаются с коммерциальными пропозициями? Да, очень часто. И что в твои входят обовязки? А, знаешь, очень сильно зависит от, от бренда, от того, что они от меня ожидают. Есть компании, которые нужны просто посты на Фейсбуке. Так. Есть компании, которым нужны, нужно, чтобы я создала уникальный контент. А, uh, то есть это фотографии, это видео, которые они могли мы, а, которые они могли бы потом использовать в своих соцсетях либо же в других маркетинговых своих целях, целях, да. Так. Ну вот мы заговорили уже про основний uh -huh. інструмент блогера, це соціальні мережі, Так, да, В тебе в Instagram, скільки підписників? Зараз 31 000. 31 000. Як взагалі дійти до такої кількості? Я розумію, що це взагалі не межа, тому Совершенно що Саша, да, є 7 мільйонів, да. Так. Угу. Uh -huh. Але як? Як це зробити? Завдяки контенту, чем нужно его что-то? Это целая стратегия. И а, сейчас, я думаю, ты заметила, что все движется очень-очень быстро, все очень быстро меняется. Я э, по этому поводу читала одного специалиста по SMM, и он пишет, я, и он сказал, я написал книгу о том, как продвигать свой бренд в Фейсбуке. Когда я дописал книгу, все изменилось есть те инструменты, которыми мы пользовались полгода назад, сегодня уже не могут пользоваться. То есть работа со своими подписчиками, с развитием и ростом аккаунта, она должна вестись постоянно. Когда Инстаграм только появился, и те, кто первые там зарегистрировался и первые начали генерировать очень качественный контент, они на сегодняшний день миллионники. Кажется, что когда ты едешь в подружек, а потом повертаешься домой, ты повертаешься совсем иншей людиной. Это правда? Тому що, наприклад, коли я подорожую, я повертаюся якісь речі, які для мене були важливими, можливо, до цієї подорожі. Вони потім стають неважливими. Я розумію, що це якісь дрібниці, я зовсім дарма переймалася. Знаєш, навірно, я могла так сказати в самому початку своїх путешествий. Да? От перше путешествие дійсно мені повністю змінили, але Кожен не може повністю змінити. Это была бы какая-то уже ну, нестабильность так. Вот, То есть они действительно меня изменили Они, э, благодаря им я выросла как личность И так каждое новое путешествие раскрывается больше и больше горизонтов Убирают рамочки какие-то И я безумно благодарна за то, что у меня есть такая возможность Потом ты все пишешь не только в своем блоге, а что я знаю, у тебя есть очень много публикаций для разных тревел журналов Да. Просто скажи, будь ласка, про цей этап в своем жизни, как стало так, что ты еще и стала тревел журналистом Это случилось естественно. Ну, вот особенно в последнее время очень много запросов от разных тревел изданий Они видят мои снимки, они видят мой блог, рассказы. Качественный контент. Качественный контент, да, и. Ну, вот ты понимаешь, а, мне кажется, что люди мне верят. Mm -hmm. Вот, а, они читают мои рассказы, они смотрят мои фотографии, и они видят вот меня, Веронику, которую можно встретить ну, которая гуляет где-то по Киеву, которая там, если нужно, поедет в троллейбусе, меня можно встретить в любом кафе. И я вот тут просто человек. Скажет людей. Да, то есть я не звезда, я не какая-то там недосягаемая личность. Вот я человек, и у меня можно спросить, знаешь, со мной всегда можно посоветоваться. И они смотрят, так я же ее знаю, я же ее вижу. И вот они мне верят, и мне кажется, что поэтому другие издания хотят брать мой контент, потому что я действительно... Там есть мой голос, там есть вот мое Міння, моє відіні. Вероніка, дякую тобі за таку чудову розмову, за свіже ковток повітря. Впевнена, що ти не тільки мене надихнула, а ще й наших глядачів. Ну а мені згадалася цитата відомого англійського письменника Марка Твена. Він казав: на смертному одрі ми будемо шкодувати тільки про дві речі: що мало любили і що мало подорожували. Тож натхнення вам і яскравих подорожей. Я літіла із Катманду із Катмандул Делі. И рядом со мной сидел буддийский монах вот в оранжевой робе и мы разговорились, он рассказывал про свою жизнь в Сингапуре, а потом в аэропорту Нью-Дели я не могла поменять деньги для того, чтобы сесть на такси, там была очень высокая комиссия. Я была студенткой, для меня там каждые 5 долларов там был день, день питания, да. я не могла себе позволить такой роскошь, и он ко мне подошел и говорит: а, "Ну а почему ты еще не едешь?" Я не могу поменять деньги для того, чтобы взять такси. Он говорит, так вот возьми мои деньги. Я смотрю, ну, воспитанная на наших украинских традициях, да, с гиперразвитой, гиперразвитым уважением к церкви и к религии. Ну, как это монах деньги дает? Это как-то неправильно. Я могу давать ему. Ну, вот понимаешь, да? Я говорю, нет, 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 ты что, вы, я не могу взять. Он говорит, ну почему? Ну, а ну, что, что, что же я ему могу сказать? Потому что ты монах, ну, а, а что это за ярлыки такие? Я стою, мнусь, мне неудобно. А он мне говорит, ну, возьми, у меня их много. Говорит, тебе же надо. И я в этот момент, я думаю, вот это вот, вот это вот видение и мировоззрение. Я в итоге так и не смогла взять деньги, воспитанные в наших наилучших традициях независимости и уважение к институту, институту церкви, но в итоге мы с ним договорились о том, что он просто меня завезет. Угу. То есть он все равно брал такси, я попросила. Ой, да. до компромисса. Да, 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 переговоры. Ну вот, и вот здесь такой урок.